Для меня это было какие-то детские упражнения. но они мне были, ну, как бы не очень легко давались. Но я три года уже не занималась. И она мне казалось, что ну, так что с ножку поднять, потянуть. Но на планку я встать не могла. Не, я могу постоять там несколько секунд на планке. А она это потребовала, чтобы сзади поставить себя ящик и ноги на этом ящике держать. Блин, микрофон хоть работает? Вроде работает. Ну и в общем, я такая думаю, да, какие-то упражнения. 50 минут мы позанимались, а урок 50 минут. Зал был полный. Все вот эти станки, что там я тут вставлю, сделаю вставку. Это реклама из этого, из Инстаграма. Вот сама я там снять не могу. Ну как, люди занимаются, что я буду? но ну, я туда не могу с камеры зайти и снимать их всех, понимаете? А с рекламки я вставлю сюда. Вот. Ну, короче, вроде дотячи, дотяча. А что, у меня сегодня уже это. Мышцы болят. И пресс болит. и, Но, знаете, такая приятная, приятная, приятная боль. Вот так надо заниматься спортом, чтобы была легкая, приятная крепатура. Я вспомнила, расскажу, как я, вот аж, когда я ну, начала худать. Сначала я просто там сидела чуть-чуть на диете, а потом же думаю, надо подключить спорт. Ну и вот ну там на вечернем у нас есть кросс-джим. Кросс Пришла я туда. 100 килограмм у меня было. Ну, там уже 98-100 вот так скакала. Рост 1,68 м. Прихожу. Ну что, я не знаю, как ты мне пользоваться, бля, вот эти шоу, я стоить. Смотри, я круто делаю, так и я же делаю. Ну, ну да нет, это неправильно, надо все-таки взять себе тренером. Я, ну, купила тренера, там, как-то час ему оплачиваешь. И он тебе, значит, думай, Хай мне хоть покажи, это, какие-то упражнения. Дали мне Юлю, да, там ей все знают, эту девочку, тренера. Она меня спрашивает, ты спортом занималась? Я говорю, я предупреждаю. Я спортом занималась в школе. В школе. Сейчас мне 45. Ну тогда было 45. Мне 45 лет. Спортом последний... А, нет, у нас так... она спросила. Когда ты последний раз занималась спортом? Я говорю, в школе. Сейчас мне 45. Ага. Угу. Все эти годы, говорю, я лежала. Ну, не все годы. Ну, последние годы я, я так ну, как бы с иронией говорю, я лежала. Ну, как бы ничего я, я ничего не рубила. И она мне дает якобы самые легкие упражнения. А, она мне говорит, Беда на этой. На беговой дорожке, пройтись быстрым шагом, э, ну, насколько можешь быстро, ритмично, 15 минут. Я 15 минут прошлася. Я еле закончила время, я думаю, все, я все упражнения сделала, насколько я была уставшая. Ну, все, упражнения закончены, тренировка закончена. Я думала, что я закончила, ну, что все уже. Она говорит, не, пошли там на экс... экстензии, экс... то, что пресса так вот вниз. Ну, кстати, она мне нравится, потом она мне понравилась. И то, и все. И то делать, и то делать. А я, блин, бегаю К красно сначала красная, а потом она ко мне присмотрелась, а я уже на красная, а М -м -м. Мало того, что у меня куперос, у меня быстро лицо краснеет, а цевон уже просто посынило, че позеленело, Красно-зелено-синее такое стало. Какая-то критическая ситуация. Она побольше разлагалась, что я сейчас ну, впаду, и это, как сердечный приступ чешу будет. Она все, кажется, еды. Там, ну, полчаса я позанималась. Ну, в общем, короче, завтра, типа, приходь. Ты чё? Больно на голову чешу, завтра приходь. Я месяц в туалет не могла сходить. Я присесть не могла на унитаз, потому что меня все болело настолько, что аж температура поднялась, настолько, ну, там, первые три дня. Вот настолько у меня было это ужасно. я, ну, не месяц, ну, неделю три я туда не ходила. Я просто дала мышцам отдохнуть. Я чувствовала себя прям больной, прям больным человеком, у меня прям температура была за первые дни. Я снема. Я не могла, вот так рука. Прикиньте, насколько атрофирована была. Эта мышца у меня. Но потом я через три недели вернулась. И дальше эту Юлю я держала. Ну, где-то, наверное, неделю мы с ней занимались. Она не просто показала. Я не планировала дальше Мишу. Мне не надо тренер, чтобы он меня нагонял. Это не. Я сама себе знаю, что мне делать. Я надавилась там в Ютубе всяких этих специалистов, то, что знаем. Вот. Упражнение она мне показала, как пользоваться этими всеми оборудованиями. Показала. И все. До свидания. во дорого. Во-вторых, а ну, она мне не надо. И я ходила сама. Сначала ходила два, э, два раза в неделю. И что умирает, когда ты сама, что ты сама себя нагружаешь, ты сама себе даешь нагрузку, ты сама знаешь, сколько тебе надо подходов, ты чувствуешь свои мышцы лучше, чем тренер Юля. Чуть не вбила меня, бля. Я сказала, что я спортом занималась последний раз в школе. О, бля. Я вспомнила, я, прям злая на нее была, на эту Юлю. И все, и потом я ходила сама. А потом я и стала лень, и я раз в неделю ходила в субботу. Да, в субботу. Вот зал забытый, а в субботу он был более-менее пустый и свободные вот эти ну, тренажерчики. И я себе час занималась умеренной нагрузочкой и вот так мне нравилось. Вот. Ну а тут на этом пилатусе это легкое все. Вот это мне сейчас тяжело по первой, ну на первое время. Потому что мышцы привыкнут и мне будет это все легко. Надо будет что-то... Ну то потом Вчера надо про это думать боя уже. Надо будет, надо будет. Сюда хоть ходы. Ну все, короче, рассказала вам свои впечатления. Сегодня опять была в этой баптистской школе. Ну, сегодня интересно было, мы бы такими командными играми играли. Она выводила на экран как этот QR-код такой. Ты, ты его наводишь телефончиком, и в тебе открывается программка в телефоне. И она там создает программы Team, я смотрю, там, в моей команде, там, четыре человека, мы, ну, друг друга ищем в классе, кто там Валентина, кто испанские имена там. Вот, и мы объединялись, и там такая командная игра, нужно быстро-быстро отвечать на вопросы. И мы два раза выиграли. С вами был мальчик один, и когда мы проиграли, он дуже расстраивался. Время очень быстро прошло, дело. І все. Так у мене ще житуха. Завтра розговорні курси, післязавтра опять курс. Ну, коротше, отак вот мене. Кожен день какое-то какое заняття. Спрашивала, як я похуділа. Я похуділа, як всі люди похуділи. Менше їла, більше двигалася. Вот Яких нема секретів. Що ви все такі секрети шукаєте? Дієти, секрети. Нема ні дієтів, ні секретів. Менше біль... є більше двигатися. и следить за здоровьем, за своими показателями. Так, короче, кто хочет подивиться, как я похудала, вверху есть, в ТикТоке есть вверху плейлисты, серия, ну, я хочу быстро, маленькие серые боксы, они двигаются так влево-право, и там вы можете двигать, двигать, и найдете там, как я с мужем познакомилась, как я похудела, и там шукать темы, какие хочется. Все, пока, до новых встреч.